И снова здравствуйте, да? Начнем с того, что начнем разжигать костер. Берем охапку веток, хуярим ее. Ее не видно. Не видно. Исходя из того еще, что это вертикалка. Там нормально. Слушай, иди тут в жопу. Что? Что ты ждешь? Втыкаем мотор. Ищем зажигалку. Зажигалки стопудово у меня нету, блядь. Зажигалку дай. Давай, давай. Ну, заныкал уже, блядь. Начинаем разжигать костер. Костер нихуя не разжигается. Побегем другим уловкам. Сухой травы. Подожгем ее. И начинаем разжигать костер. Ебаться в сраку, блядь. Не ебический костер. Гори, сука! Начинаем добавлять дров. Больше дров, блядь, никогда больше. Никогда не помешает больше дров. Блядь. Вот костер загорелся. Больше дров, не жалеем дров. Че тут? Хуйня? Хуйня горит. Ой, так тепло стало. Надо еще больше дров, блядь. Ну аж сырая. Все сгорит нахуй. Еще больше дров. Ты понимаешь, что это по цензуре не пройдет? Вот еще больше дров. Еще дров, блядь. Еще дров. Еще дров. Главное, из-под меня больше дров, палку не вытяни. Но! Всё, заебись. Ставим котелок. Хуя. Ты костер затуши. Давай ты. О. Вуаля! Костер горит, чай греется. Мадам сушит ножки. Молодец, мадам. Да я не дотягиваюсь, я не чувствую тепла. Ну, тут твои проблемы. Никакого огнива, никаких спичек, одна зажигалка, пучок травы. Все. И, ну, само собой, бутылка пива. Как же без нее? А, довольно, Ну мадам? расскажи советы какие-нибудь. Какие дрова лучше брать? Откуда их брать? Сухие из леса. Вообще сухие. Из леса вестимо. Сухие дрова из леса, они самые лучшие. Мокрые дрова из леса, они вообще не котируются. Главное, чтобы посушить. Где искать эти сухие трава? Трава сухая растет в лесу. Мокрая тоже. Дрова тоже растут в лесу. Ну, растут сырые. Некоторые надо срубать. Некоторые сами падают. Все.